Все были очень довольны, что так удачно устроились. Заглянул кондуктор. Оказывается, в поездах еще бывали кондукторы. Остальное... А вам, если желаете, могу выдать керосин. У вас 70 рубликов склянка. До самой Москвы свету хватит, если зря не жечь. Электричество. Мы хотим, чтобы власти очистили главную реку Петербурга, чтобы в ней снова... Тем более, по его словам, на эти цели выделяются средства из бюджета. Проверить, исчез ли мусор с берегов и русла реки, общественники намерены в сентябре, сообщает Уралинформбюро. Я тут в прошлый раз говорил. Что это? Нас не задели? Ошибался, было дело, я не раз ходил с пути, жизнь такая надоела, святый Господи, прости. Отпусти мне, батюшка, грехи, взрослое радио, знаю, у меня их очень много. Выслушай, прошу. Тот, который есть, увидит толпу. Да ебать! Ух, пизда трупа нахуй. Да. Теща они. Она говорила, все. Ну ты не смей тут ломаться, чувак, ты чё? Пиздец. Ой. Блять, и чем тебя тушить теперь? Подтек весь, блядь. Щеми нахуй оттуда, блядь. Слушай, может отъедем? Куда мы сейчас отъедем? Бля, чувак, заводи хоть куда-нибудь нахуй. Блять, и тушить-то нечем, ёб твою мать, меня тоже нихуя нет. Воды ничего нету, блядь. Опять приглашать приехать.
Ебал. Надо машину отгонять. Отгонять. Нихуя уебал. Ты, блин. Жив там этот, Авария вынесло прям вообще при нас. в эту, блядь. Случилось. Тормозни-ка, спальник, посмотри. Это у профессора Преображенский, разумеется. Так-то оно все лучше, а уж за рулем и подавно. Пусть у вас просто все будет хорошо. Есть такое, добрый вечер, очень хочу увидеть своего Игорька. Опять же, не знаю, приедет ли, пишет Татьяна. Видимо, дублирует сообщение. И вот какое. У моей Настё... Ёбаный в рот, блядь! Ёб твою мать, нахуй! Ёбаный в рот, блядь, а! Он врезался в столб. А я вот у Нинки уже спина болит. Я не могу сейчас нужно поняться. Ване Павлу помогли. Ну, полы помыли. Не один раз же их надо мыть, правда? Все время. Их надо еще раз мыть. Ох ты, блядь. Ой, Господи, помилуй. Тормоза отказали, Боря. Слава Богу, ты туда не встал. Боже мой, спаси, сохрани. Просто, да, Боря, объезжай, пожалуйста. Тихо. Сейчас ему сейчас врежут. Позади. Боря, как ты тут проедешь? Ты не проедешь вообще. Этого тоже зацепило.